все должны идти воевать, все должны идти умирать, идите воюйте, мам, мы, мы вам ничего не дадим, никакой ни амуниции, никаких ни оружия, ни машин, ни хуя, а потом, пожалуйста, подпишите посмертную петицию, потому что человек, вот он умер, он герой. Много вы героев запомнили? Вот скажите, сколько людей погибло? Вы помните всех, кто погиб? Я не думаю, что вы помните всех, кто погиб. Почему не идут журналисты воевать? Почему не идут депутаты воевать? Дети депутатов? Почему, блядь, никто, никто не идет воевать? Но все хуевые, все должны идти. Почему идут? Хуява, хуй просто, я, я, я разрываюсь, Реддене. Все такие дохуя да справедливые, только себя никто не начинает. Все смотрят на кого-то, все кого-то обсуждают, все кого-то обсирают. Давайте, блядь, найдем кого-то одного и будем все вместе его хуесосить, блядь, потому что мы же, блядь, едим мы народ, мы можем своих загнать, своих, блядь, уничтожить, своих выгнать, а за собой мы не замечаем, да? Охуенно вы придумали. Дальше, чтобы начать.